Друзья, всем приветик! Сегодня понедельник, день тяжелый, но мы с Валентином поработали. Смотрите, весь мусор здесь, что у нас был, кто смотрит наши видео часто, все собрали, и Валентин вывез на шрот. А здесь уже Валентин начал делать полки для всякой мелочи. Для всяких тазиков, шмазиков, ведерков. Вот очень хорошую такую удобную полочку. Всем здравствуйте. Вот только что приехал. Отвез мусор. Да, с бывшей работы коллега взял буса, загрузили. Все, я думал, шутка была. Ну, там евро 20 заплатил, все так скидал. На 3 широта ездил, на 2 не приняли, на 3. Когда все заставили сортировать нас, и когда в конце зашли в это их бюро, когда сказали, сколько стоит мусор, ребята, у меня дар речи потерялся. 141 евро с копейками заплатил. Ну сколько там у меня, если было, ну эти старики, что тут жили, все скидывали за вот этом домике и все. Ну, если взять в бусе, ну, было, может, килограмм 200 от силы. Всего. Ну, всего. да, они перекрывали дом, всякая толь здесь валялась, все здесь валялось. И, короче... Ой, ребята, кто будет покупать дачу, смотрите, чтобы не было... С мусором. С мусором. Потому что еще вот ветки, вот эту зелень, травушек, все... подешевле стоит, но именно за, ну сколько там толь это вот, килограмм весило, я не знаю, бо не смотрели мы, но именно только за толь, ну я проволоку связал, но таких несколько рулончиков таких было, 90 евро только за толь. О, но... Еще сколько кататься. Да, а здесь мы с Валентином вот дровишки сложили, прикрыли. Не, я их иначе потом накрою. Да, здесь вот всякие пластмассовые ведра, что мне нужно для огорода. Ну, а здесь будет хорошенькая полочка. Да, еще сделаю 2 яруса и будем все смазать, накрою еще сок листа туда, потому он еще не закручен. Ему позвонил, он что едет, и я бросил всю работу и быстро начал все через забор перекидывать. И оттуда в машину и увезли. Все, но уже, слава богу, хоть порядок. Уже чисто, друзья, смотрите, какая уже чистота тут у нас. Все. Все подметать надо, ну куда закончить. Да. Но мусора уже такого нет. Мусора уже, слава богу, нету. Все. Уже чистенько. А у нас что-то опять тучки собираются. Наверное, опять дождик будет. А вон слегка как будто накрапывает. Тут травка сушится. Сейчас я быстренько уберу, а то она уже высохла. Это буду мульчировать в теплице, что скосил Валентин. Да, сейчас быстренько я ее уберу. А так вроде бы все хорошо. Все у нас супер. У нас уже редис на салат уже есть, друзья. Уже такой хороший редис. Вот я вам покажу, смотрите, видите? Уже салатик можно делать. Так, собрала в ящик, чтобы она не промокла. Кто-то мне писал, что почему вы мульчируете иголками от елки. Это не иголки, друзья. Это вот газон. Газон скашиваем, и эта травка вот высыхает. И вот это хорошо для мульчирования. Вот здесь мы и клубнику так замульчировали, но она уже вот обсохла. Надо еще раз промульчировать. А это для теплицы. Я буду мульчировать в теплице. Так что это не иголки, а это травка, так мелко скошенная. И сегодня я высадила вот здесь еще один рядочек. Вот на эту грядочку аж до конца тоже редиску. Потому что эту мы сейчас будем срывать на салат. А еще у меня тут где-то в луке, в чесноке есть редиска. Но она быстро уйдет, потому что она такая вкусная, сладенькая. Красота. Так что
а высадила другую, чтобы взойдет и будет у нас тут еще редиска. А здесь вот весь салатик взошел. А между салатом я высадила лук. Лук-севок. Чтобы вот так тоже будет на салат. Салатная грядка. А у нас сейчас будет студенческая еда. Короче, колбаску вот такую порезала. В русском магазине такая колбаска продается. И с яйцами. Вот сейчас разобью 3 яйца. Я помню, мы были студентами, постоянно жарили колбаску вот с яйцами. Это было так вкусно. Главное, чтобы хлеб у нас был. Мы хлебушком все макали и все. Так что вот так. Сейчас немножко присолю. Колбаску солить не буду. И все. И будем перекусывать. С Валентином перекусим, кофе попьем с конфетками, а дальше уже посмотрим. Я пойду на работу, я в центре эту неделю, потому что вообще 2 недели буду подряд, так как моя коллега в отпуск ушла. И так буду прибегать только чуть-чуть и убегать. Сейчас обжарятся и все. Когда мы ездили в Молдавию, привезла я вот такую, тоже, как она называется, типа грильницы на газ. Вот сейчас я хочу здесь испытать ее. Дома я запекала здесь картошку, жарили мясо, грибы. Ну, а тут я хочу на даче пожарить вот такие крылышки. Здесь 900 грамм. Я купила, они уже готовые, замаринованные. И вот выкладывается вот эта штука на газ. Сейчас я вам покажу. Вначале наложим все. Сюда вот заливается водичка. Так, я сейчас чуть-чуть залью, чтобы вы имели вот так представление. Может, у кого-то нету такой штучки, чтобы мне потом легко было перенести на плитку газовую. Ну и выкладываем сюда крылышки. Значит, вот так плотненько сейчас выложу. И на газ положим вот эту грильницу и будем запекать. Это тоже получается быстро, вкусно, если нету времени разжечь костер. Я не знаю, сейчас продаются такие грильницы или нет. Это у меня давно была в Молдавии. Ну и я, когда мы были в отпуске, увидела ее и думаю, заберу сюда, в Германию, будем пользоваться. Так что вот так, ничего не пропадает. Все сюда забираем. Так, как бы мне, чтобы все поместились. Так, как бы втиснуться. Так, еще что одна тут осталась. Ну, сейчас я вот так плотненько вот так уложим, потому что они сейчас, когда будут запекаться, они немножко стянутся. Вот как раз и еще один вот сюда. Все. Включаем газ. На полный газ. И вот видите, вот оно. Вот так, чтобы вот на этой дырочке, эта дырочка, чтобы была посередине. Теперь наливаем сюда водички. Сейчас я чуть уберу, чтобы мне было удобно. Вот наливаем прям много-много. Полный вот этот с водичкой. Емкость вот эту. Вот здесь почти стакан воды. Такой большой. На пол-литра вместился. Теперь кладу обратно этот крылышек. Так. И вот этой крышечкой закрываем. Вот здесь хорошо, вот ручка съемная.
Вот, забираешь. Ну вот, и хорошенько вот так накрываем. И все. И пускай у нас на сильном огне, вот видно, на сильном огне жарится. И потом покажу, что у нас получится. Получается не хуже, чем на гриле. И быстро. Пока мы там что-то делаем, здесь оно себе будет жариться. Так, а ну посмотрим, что у нас тут делается. О, смотрите, как у нас, как шашлычок. Видите, как хорошенько жарится. Красота. И что самое главное, что они снизу, вот, перевернула. Снизу они не горят. Их надо переворачивать. Сейчас зарумянятся они вот так сверху. Вот там водичка еще есть. Надо следить, чтобы вода была. И все. И смотрите, какая грильница. Так, перевернула я все на другую сторону. Такие румяненькие крылышки получаются. Супер, супер, друзья. Прям вот смотрите, какая красота. Короче, сейчас еще где-то минут 5. И все. И все у нас будет готово. До крылышек вот салатик быстренько приготовили. Здесь огурчик, кольраби, помидорка и зеленый лучок. Жаль, что еще укропчик маленький. Я так люблю, когда пахнет салат укропом. Все, посолили, маслом растительным сбрызнули. Все, салат готов. Все, друзья, крылышки у нас готовы. Смотрите, какие у нас они сочные. О, красота. Сейчас выложим. О, вот видите, там вот жирок, все скапал. Поэтому на таком гриле очень даже полезно делать, потому что все скапывает. Это как шашлычок. Так, плитку я уже сейчас выключу. И все, крылышки снимаем. Ох, какая красота. Вот они. Так, все, баллон закручу. Так, ну вот, смотрите, друзья, какие крылышки получаются за 35 минут. 35 минут жарились. И салатик. Все. Сейчас мы поедим. И на сегодня будем мы с вами уже, наверное, прощаться. Закончим свой ролик. Поедим, потом и поработаем. Она в центр, а я дальше на работу. А вам всего хорошего. До скорых встреч. Да. Я в центр, а Валентин остается дальше работать. Все. Всем пока-пока. И приятного аппетита, кто с нами. Что это делает? Не обедает и не ужинает. Короче, посерединке. Всем пока-пока. Смотрите, какие они в разрезе. Все пропеченные. Отлично. Отличные, очень вкусные. Так что готовьте так же.